Всем привет! Сегодня у нас будет эксперимент. Забавный, но немножко опасный. Мы оставим в костре вот такой 6-вольтовый аккумулятор и посмотрим, что с ним будет. Вот такое красивейшее место приготовили для аккумулятора. Оставим его тут, расставим камеры и будем поджигать. От аккумулятора почти ничего не осталось, но напряжение все равно есть, как вы видите. К сожалению или к счастью, у нас ничего не получилось, не было никакого взрыва. Но если у вас есть интересные идеи, пишите в комментариях, мы с радостью выберем какую-то хорошую и исполним ее.